Привет! Сегодня я хочу рассказать о диетической добавке барсучий жир торговой марки Экобарс. Купила я уже вторую упаковку. И хочу сказать, что она мне очень-очень сильно помогла излечиться от простуды, бронхита или что у меня там было. В общем, от сильного кашля, который никак не мог у меня пройти. Поэтому я сразу же заказала вторую такую баночку с барсучим жиром. Здесь 60 капсул по 0,3 грамма. Стопроцентный барсучий жир. А оболочка состоит из глицерина и говяжьего желатина. Срок годности 2 года. У меня свеженькие попались, им всего 3 месяца. Сделано в Сумах. Конечно, жалко барсуков. Ну что поделаешь, если их жир такой полезный. Я, кстати говоря, и ребенку давала, когда моя дочь заболела. В коробочке находится инструкция и баночка с капсулами. Я сняла защитную ленточку. Сейчас покажу, что внутри. А внутри 60 капсул. Попробую так сейчас показать. Эти круглой формы. А предыдущая баночка у нас была продолговатая. Как янтарные. Очень красивые. Надо же, как они светятся. Предыдущая баночка, может, у нас было большее количество содержания жира в капсуле. Может, 0,5 было, а это 0,3. Наверное, в этом разница. Какие они красивые. В общем, таких 60 штучек. Сейчас посмотрим инструкцию. Боже, какая прелесть. Так, диетическая добавка. Очень и очень полезная для здоровья. И я выбрала именно форму в капсулах, чтобы не приходилось нам глотать жидкий барсучий жир. Потому что, мне кажется, это не очень приятно. Итак, что же есть в этих волшебных капсулах? Белки, витамины А, Д, Е, ненасыщенные жирные кислоты и насыщенные. Так, чем могут помочь нам эти капсулы с барсучим жиром? Улучшает белковый обмен, улучшает работу ЖКТ, активизирует процесс регенерации тканей, помогает ускорить заживление язв и эрозий, обволакивает оболочку ЖКТ благодаря наличию в составе витаминов А, Е и В5. Улучшает работу сердца, кровеносной системы, снижает риск развития атеросклероза и тромбозов. Благодаря наличию в составе омега-3, омега-6 жирных кислот содействует расширению кровеносных сосудов и снижает уровень холестерина. Витамины Е, В3, В6 и В12 барсучьего жира улучшают реологические характеристики крови. Благодаря в составе присутствия природных антиоксидантов, витаминов А, Е, В3, В6, В9, органичным и полиненасыщенным жирным кислотам, барсучий жир предотвращает
преждевременное старение, улучшает состояние ногтей, кожи и волос. Вот самое, что интересное. Употреблять барсучий жир внутренне, как вспомогательное средство при бронхите. То, что у меня было страшные бронхиты, кашель, воспалении легких, туберкулезе, плеврите и при некоторых видах астмы. Также при понижении иммунитета и потере веса, для восстановления сил и работоспособности при физических нагрузках и после длительного употребления фармпрепаратов. Вот у меня была именно такая ситуация. Я длительное время, 3 месяца, употребляла фармпрепараты. И витамины, и таблетки, и БАДы. И в конце концов заболела. Случилась у меня то ли простуда, то ли непонятно что. И насморк был, и кашель был. И в итоге затянулся кашель. Остался он сухой, ничего не откашливалось. И вот прием барсучьего жира очень быстро помог мне вернуться в форму. Сегодня полегчало. Поэтому рекомендую настоятельно взрослым и детям. Итак, а какой способ, как его принимать? Если капсулы по полграмма, то 2-4 раза по 2-3 капсулы. А если по 0,3 грамма, как у меня, то детям и взрослым от 14 лет 2-4 раза в день по 4-7 капсул. Я принимала по 4 капсулы 3 раза в день, потому что больше напряжно. Я больше не ем, а капсулы после еды принимала. Хранится при температуре до 25 градусов и выпускается в разных видах. В капсулах выпускается и жидкий. Я так поняла, 50, 100 и 250 грамм. Настоятельно рекомендую обратить внимание на такой барсучий жир. И если малейшее какое-то подозрение на бронхит, простуду, то это натуральное средство, которое подарили нам зверьки-барсуки. Жалко, конечно, зверушку, но ничего не поделать. Зато природное, никакой химии, все натуральное. Будьте здоровы и не болейте. Ставьте лайк, если была информация полезная. Подписывайтесь. Всего вам самого-самого доброго.